По крайней мере, памяти. У меня памяти вообще нету. Ладно, песни знаешь? Ой, так это ж это долговременно. А вот памяти, которая память обычная. Ну, хорошо запоминаю. Вот, знаешь, на самом деле, вот сейчас вообще ничего запомнить не могу. Хотя вот сейчас читаю Дейль Карнеги. Да, очень интересная книжка, между советую, если интересно. Я читала, кстати. Мало как мало книг читаю, наверное. И прям чувствую, что Да, меня... я читала. Да. А там немного пива там осталось. Прям чувствую, что меняюсь. А это, мне кажется, город меняет. Не, это я. Я всегда позитивный человек. Я как-то понял, что смысла нету в том, чтобы грустить и напрягаться. Такая у меня просто очень такая